Слава Украине, приветствуем от Болонского Друзья мои, Бавовна, Бавовна прекрасная Абсолютно, точнее это уже знаете Такой апдейт по Бавовне О которой я, к сожалению, специально не рассказывал Поскольку практически не было по ней никакой информации Но вот теперь она появилась И вашему вниманию Итак, я вскользь упоминал о том Что В Белгородской Народной Республике Был нанесен Первый удар Нашей авиации украинской по цели которая находится на территории бнр то есть по российским целям имеется ввиду на территории на коренной территории россии мы удары еще не наносили с авиации и вот был нанесен удар ракетой сразу скажу что ракета достигла цели и вот сейчас выяснилось что это за цели что получилось значит так цель это командный пункт 6 й войсковой российской армии Который находился в санатории Нижегули, если я правильно его название, название говорю, выговариваю В, ну скажем так, в Шебекинском районе, то есть ну, сравнительно недалеко от границы Туда попала авиационная ракета Интересно, что российская разведка, насколько говорят сами рашисты, знали о том, что этот пункт фигурирует в списке целей ВСУ по Белгородской Народной Республике. Но как-то они им даже докладывали. Но те расисты, которые должны, были ответственны за прием какого-либо какого решения, решения такого не приняли. Как результат, ракета попала точно в цель. И по состоянию на сегодняшний день у расистов 8 штабных офицеров числятся пропавшими без вести. Почему пропавшие без вести? Ну, потому что от них ничего не осталось, от них просто ничего не нашли, вот, но это самый плохой вариант для их семей, просто по той простой причине, что в этом случае просто прекращаются выплаты до момента выяснения, что же, собственно говоря, с персонажем произошло, но поскольку от них ничего не осталось, то ничего они не выяснят, вот. то есть 8 штабных на минус, а чем они занимались, это координация и командование общее командование э, операции, которые российско-фашистские войска ведут под нашим украинским городом Вовчанск так что вот, оставили их, по-быстренькому -по оставили их без головы, что называется вот. ну и большое приветствую армии расистов, как говорится а наших, нас всех с почином, потому что э, первый удар по, с нашей авиации по территории России по военной цели, заметьте за абсолютно законной цели, он явно не последний. Все будет Украина.